Ассаламу алейкум, дорогие подписчики. Это когда я была в родзале, женщина в одном родзале, это два роженица. Такая стена, за стеной еще другая роженица с этой стороны я. Та женщина, которая она тоже, она привезли ее, это, ну, получается, вчера приехала, она сегодня. Она после меня приехала, она уже это кричит, орет там. Она говорит, что ты не плачешь, что ты не кричишь? А я ей говорю, если я кричу, я плачу, что мне легче становится, что ли? Она говорит: "Да, помогает". Я говорю: "Нет, мне все хорошо, мне все в порядке", говорю, "мне ничего", это говорю. Я ей говорю: "Аллах с терпением", говорю, терплю, говорю, Аллах мне как это облегчает. Она говорит: говорит, ты это еще понимаешь Коран, говорит, супер, ну как ты молодец. Потом она родила мальчика, вот. Потом у нее, она говорит: "У меня есть вода, которая это начитанная, это Коран. Если хочешь, я тебе дам, пей", говорит, облегчает. Я говорю: "Конечно", говорю, пью воду, говорит, начитанную. Взяла эту воду, пошла пить. Она говорит: "Какая, говорит, это смелая", говорит. Я вообще, говорит, в шоке, что вы не орете, не кричите, еще первый ребенок, еще возраст 40 лет, говорит. Почему вы не согласились на кесарево? Она еще говорит, я говорю, оставьте мне покой, пожалуйста. И потом еще зашли ко мне три это хирурга, две женщины, один мужчина. Мужчина среди две женщины стоят. Они говорят: "Уважаемая пациентка, почему вы как это отказываете от кесарева?" Я говорю: "А на каком основании вы хотите мне кесарево?" "На основании, что это возраст, говорит, вдруг вы не можете рожать, ребенка все в порядке, но вдруг это ребенка что-то, ну, будет". Я говорю: "Иншаллах, ничего не будет. Иншаллах", говорю. А потом это мужчина, это хирург говорит: "Дайте это и эту бумагу, ручку", потому что у нее это руку, руку всегда так сделала. Я говорю: "Аллах, он мне этот возраст дал, говорю, это ребенка". Даже врачи мне сказали, что я уже не могу стать мамой. Они сказали, что: "Вы, конечно, много, ваша матка уже слабая стала, скоро ничего, никакой ребенок это не будет расти в вашей матке". Я ей сказала, что Аллах мне дал этот возраст, говорю, по милости Аллаха, говорю, на его уповаю, он мне помогает, это появление ребенка. Это же он мне дал, он же это сохранил моего ребенка. Мне это медицина мне давно сказала, что у меня это ребенка, как эта матка уже все, не должна я забеременеть. Да? Потом говорит: "Да, все понятно, дайте бумагу, ручку, пусть пишет". Она верит, это очень верующий человек. Это руку, говорит, на это небо это покажет. Потом дали бумагу, ручку, и схватки у меня идет, и я писала этот отказ и подпись поставила. Поэтому я говорю вам, что никого это из этого, кроме этого врачей, кроме медперсонала, никого не слушайте, что: "О, чё ты думала, что рожать это легко, что ли? Думаешь, что это по милости Аллаха вот так легко будет?" Я когда дочку родила, думала, что какой-то как, рыбка у меня это вышла, как рыба вот так плюет же это. А я говорю: "Еще надо тушиться". Нет, вот малыш показывала, ребенок уже появился на свете. Я говорю: "Алхамдулилля". Представьте себе, как это схватки, да, боль, о, и, у, а. И как при рождении вот так какое это. Я потом вспомнила, что в Коране же есть, говорит, после каждой тяжести облегчение. Вот так. Тяжести вот терпим. Конечно, схватки же нелегко, я знаю, но терпите. Когда терпите, я по себе я вам говорю, у вас сила эта, необычная сила, энергия появится. Это схватка, как женщина говорит: "Ой, адская это боль", а у меня не было адской боли. У меня боли были какие, как сказать вам, ну, это не объясняется. Такие боли, как будто, ну, не так сильно меня раздражали эти боли. Приятно мне это. Каждый схват мне очень приятно. Приятно, знаете почему? Я это, когда гинекологи не заходят, что вы почему хотите это, ну, естественным путем рожать ребенка? Я говорю, я хочу чувствовать, я хочу это узнать это своим чувством, как это человек, женщина станет мама. Я хочу чувствовать этого. Такой это каждой схватки я так это радовалась, что я скоро стану мама. Понимаете? Вот эти схватки мне обрадовались, а мне не раздражались, что я это боюсь, это какие-то адские боли. Никакой адской боли я не чувствую. Наоборот, я такое это ощущение, что я радуюсь, что я стану мамой. Каждой схватки меня приближает
что скоро я стану мама, скоро я беру малыша на руку. Неужели это в медицине, медики что сказали, что я не могу рожать ребенка, у меня матка такая, это мне не должна, это забеременеть больше, я это возраст это мне не позволяет, что силы не хватает, что ребенка как донести, да, да, это доношный ребенка. О, Аллах, говорит, ты это мне сила дал, говорю, ребенок уже доношный, дай мне силы, что все схватки для меня было как это радостные схватки. Они на самом деле стали радостны, понимаете? Каждой схватки я как это такое ощущение, что я скоро у меня какая-то радость, это ребенок, это дети же постоянно радость, правильно? Как это во время схватки мы должны как держать себя и сказать, что я скоро стану мама, все у меня это будет хорошо. Только Аллаху, Аллах, дай мне как это сила, дай мне это энергию, что я это радовался это схватками. Потом еще я с Аллахом поговорила, говорю, о, Аллах, дай это мои гинекологи и акушерки с терпением, что они мне оставили это покой. Дай им терпение, дай им это, как это, помилуй их, что они как помиловали меня, оставили, что я со своими схватками сама разбиралась. Вот так. 4 сутки я как с схватками ходила. 4 сутки это же нелегко, правильно? Но 3 дня дома я Коран читала, с папой поговорила. Когда схватка начинается, я говорю, папа, сейчас, секунду. Он говорит, хорошо. Потом схватка уходит с папой, пошутила, как намаз читала, Коран читала. А 1 сутка в родзале только схватки, и там кушать надо, пить надо. Они кровь мне взяли, ну, как на анализ. Каждый раз они измеряют давление, температуру измеряют. Ребенку как это УЗИ не делают, это проверяют, как ребенок состояние. Вот так. Благодарю за внимание.